Расскажите, будь ласка, какая ситуация в Костянтиневце? Да, была ситуация достаточно сложная. Почему? Потому что как только произошла произошло ДТП, никто не оправдывает. И виновные однозначно будут э, наказаны, наказаны самым строжайшим образом. Ситуация которая произошла, она взята под контроль, взята под контроль и э, начальником ОМВС ОМ, Донецкой области, точно так же и военной прокуратурой. Сейчас ведется разбирательство и установление степени вины. И в данном случае здесь не будет никаких поблажек, ни заслуг перед родинами. Таня будет строжайшим, но... Ситуацией, которая сложилась, сразу же воспользовались пособники террористов, которые используют любую возможность дестабилизировать в городе. И в данном случае, в том общежитии, на которое фактически было совершено нападение, проживали сотрудники милиции которые не шли службу на блокпостах и не имели никакого отношения к данному происшествию. Сейчас конфликт локализован, выявлены зачинщики, и ситуация находится под контролем Донецкой милиции. Что действительно три... был перевернут автомобиль, действительно были побиты стекла. Порядка 100 парней молодого, молодого возраста пришли и устроили этот дебош. Никто не минимизирует вины участников данного ДТП. Но в то же время мы должны соблюдать правопорядок и не должны поддаваться на провокации сепаратистов. Котори знаходяться у нас в тилу. Чи затримано організаторів э, оцього дебошу, як ви кажете, э, коли близько ста людей прийшли під гуртожиток? В даному випадку вони індифіціровані. І э, ведеться оперативна робота. І ще запитання, яка зараз ситуація по обстрілам э, в Маріуполі поблизу міста? Авдеевка сегодня опять э, была обстреляна с минометных орудий. Ведется единичные случаи э, обстрелов наших позиций в Широкино с, со стрелкового оружия. Слава Богу, на сегодняшний день или вечер жертв у нас нету. И ситуация остается сложной, но контролируемой. Мы продолжаем вести упорно работу по сооружению дополнительный укреп районов по линии обороны.